Всем привет, дорогие друзья! Сегодня я показываю видео, как сделать автоматическую мусорку и автоматический камин в Minecraft 1.6.2. Так, вот у меня уже автоматическая мусорка сделана, так что вот вы нажимаете на кнопку, кидаете туда мусор. Так, для постройки автоматической мусорки нам понадобится любой блок. И еще один любой блок, кнопка, красный факел, красная пыль, повторитель, раздатчик и липкий поршень. Так, приступим. Копаем яму глубиной 3 блока. На третьем блоке ставим наш липкий поршень. Потом здесь ставим раздатчик. Здесь все выкапываем. Так, закроем. Потом вы можете его украсить, как хотите. Я, например, украшу вот так. Что за хуйня? Так. Вот. Ой. Так. Вот я его украшать начал. Так, так, так. Так, так, так. Так, так, так. Вот. Ставим красный факел вот здесь, потому что здесь будет наша кнопка. Вот здесь кусочек редстоуна, а вот здесь повторитель на полную задержку. Также потом можно закрыть его. Так. И вот так закрывается. И вот вы здесь ставите кнопку. Вы тогда суете, в раздатчик суете либо огниво, либо ведро лавы, не знаю, ваше выбор. Теперь строим автоматический камин. Для этого нам понадобится любой блок, кнопка, красный факел. Вот, приступим. Копаем яму глубиной 3 блока, опять же. Конечно, так получится, я так не пробую. И нам понадобится еще адский камень обязательно. Так, вот адский камень. Ставим его. Теперь сюда ставим раздатчик. Здесь так блок. Так. И закрываем, ставим кнопки. Вот здесь кнопка, вот здесь кнопка. Так, здесь у нас пускай будет сейчас запрятать как-нибудь надо. Вот так запрячь. Ой. Так вот. Теперь ну пускай так. Здесь будет включаться камин. Так вот.
Смотрите. И в этот раз датчик мы суем огненные шары. Все готово. Вот так загорается, так выключается. Всем спасибо за просмотр. Всем пока-пока.